умнички, мы уже тут такой фурор сделали, что наша жюри тут уже просто иначе не не перешел в более такое э, интимное выяснение э, вашего выступления. Но как, ми как, минимум спасибо вам за ту фигерию, которую вы на сцене создали. Шарики, цветовая гамма, все классно, детки танцуют. Но эксперты по вокалу просят слово уже. Девочки, тут не ваше выкладывать с вокалом? Нет? Ну, я більше хочу звернутися до вас. Ви знаєте, що таке ансамбль? Ансамбль голосів. На жаль, нема у дівчат ансамблю. І мені здається, що п'єса не готова для того, щоб виносити її на сцену. А дівчатки, зміст, до речі, вони зрозуміли зміст п'єси пісні цієї. Вам треба багато дуже працювати над ансамблем, над всіми цими всі чистими, над чистими втонуваннями, попрацюйте, будь ласка, хорошо. Дівочки, є дуже багато під'їздів. Ти без звук, заговорюйте текст, ще не готова пісня, з цим пісня. Задумаю хорошая, голоса хороша, воно ще промок роботи навіть. Девушки, мы не уходим, давайте, если Видите, классно, спецэффекты продолжаются, это круто. вернитесь к микрофончикам. Я думаю, если у вас есть какие-то обстоятельства, вы в жюри тут тоже люди. И можно их объяснять. Насколько я знаю из вашей анкеты, вы сейчас ваше состояние здоровья не в лучшем, скажем, состоянии. Можете это озвучить, объяснить? Или все нормально, все здоровы, все да. Окей, ну это не оправдание, но тем не менее, если вы сейчас акапельно удивите экспертов наших по вокалу, ну шанс такой. дает. Если не готовы в связи со здоровьем, так и скажите, ну тогда следующий раз. Что скажете? Давай. Я у нас на Украине у нас на Украине люди все. Окей, хорошо, ждите тогда результата. Спасибо, Спасибо вам за выступление. Пока.